Вы когда-нибудь замечали, что самые привлекательные люди – это те, кто едва говорит слово? Это кажется странным, не так ли? Однако истинное обаяние не исходит от великих речей, а от тихого и мощного присутствия. Приготовьтесь узнать, как стоицизм может сделать вас неотразимым, не заставляя вас открывать рот. Представьте себе овладение 13 привычками, которые не только изменят вашу социальную жизнь, но и принесут внутренний покой, о котором вы даже не мечтали. В этом видео раскрываются секреты, о которых большинство людей не знает. Секреты, которые вызовут у вас сомнения во всем. Что вы думаете об обаянии и присутствии? Хотите узнать как? Продолжайте смотреть и удивляйтесь простоте и эффективности этих стоических принципов. Не упустите шанс стать лучшей версией себя. 1. Тихая уверенность. Тихая уверенность – это мощная сила, которая не нуждается в словах для самовыражения. Люди, обладающие этим стоическим качеством, не чувствуют необходимости что-то доказывать другим. Это спокойное и уверенное присутствие, как гора, стоящая неподвижно среди бури. Эта уверенность рождается из самопознания и убеждения, что их действия и ценности говорят громче любых слов. Представьте себе человека, который входит в комнату и, не произнося ни слова, привлекает внимание всех только своей осанкой и спокойным взглядом. Это сила тихой уверенности. Чтобы развить эту уверенность, важно практиковать активное слушание и наблюдение. Вместо того, чтобы всегда стремиться быть в центре внимания, стоик обращает внимание на окружающую среду и людей вокруг. Это не только повышает понимание мира, но и заставляет других чувствовать себя ценными и уважаемыми. Практикуйте это в повседневных взаимодействиях. Вместо того, чтобы торопиться говорить, слушайте внимательно. Вы заметите, как этот тихий и внимательный подход может преобразить ваши отношения. Тихая уверенность также отражается в том, как человек справляется с критикой и трудностями. Стоик нелегко поддается негативным комментариям, так как его уверенность идет изнутри. Когда кто-то критикует вас, ответьте с спокойствием и благодарностью за их мнение, даже если вы не согласны. Это демонстрирует эмоциональный контроль, который только укрепляет восприятие истинной уверенности. А справляясь с критикой таким образом, мы подготавливаем почву для активного слушания нашей следующей темы. 2. Активное слушание. Активное слушание – это навык, который выходит за рамки простого восприятия слов. Это понимание и усвоение сказанного как вербально, так и невербально. Стоик знает, что истинная коммуникация заключается не только в говорении, но прежде всего в слушании. Когда кто-то чувствует, что его действительно слушают, создается глубокая и значимая связь. Представьте себе стоического лидера, который, разговаривая со своими последователями, внимательно слушает, улавливая нюансы и чувства в их словах. Эта практика укрепляет доверие и взаимное уважение. Чтобы развить активное слушание, начните с внимательного наблюдения за деталями и выражениями лиц людей, с которыми вы разговариваете. Это требует сознательных усилий не перебивать и не думать о следующем ответе, пока другой говорит. Это практика, требующая терпения и смирения, признания, что каждое общение – это возможность узнать что-то новое. Примером может быть полное внимание к собеседнику на встрече, ментально фиксируя основные моменты и отвечая продуманно, показывая, что вы цените сказанное. Активное слушание также включает задавание открытых и поощряющих вопросов. Вместо вопросов, на которые можно ответить просто «да» или «нет», задавайте вопросы, побуждающие человека делиться больше. Это не только демонстрирует подлинный интерес, но и помогает уточнить и углубить понимание. Например, разговаривая с коллегой о проекте, спросите: «Как вы себя чувствовали, работая над этой частью?» Или «Что, по вашему мнению, можно улучшить?» Эти вопросы способствуют богатому и значимому обмену, подготавливая почву для развития эмоционального самоконтроля нашей следующей темы. 3. Эмоциональный самоконтроль. Эмоциональный самоконтроль – это фундаментальный столб стоицизма. Это способность сохранять спокойствие и ясность ума даже перед лицом трудностей. Представьте себе человека, который, находясь в хаосе, остается спокойным и собранным, действуя рационально, а не импульсивно.
Это стоик, который понимает, что эмоции приходят и уходят, и что контроль над своими реакциями – это настоящая сила. Чтобы развить этот навык, необходимо признать и принять свои эмоции, не поддаваясь им. Эффективной практикой для развития эмоционального самоконтроля является ежедневная медитация. Посвящение нескольких минут в день тихому сидению и наблюдению за своими мыслями и эмоциями без осуждения может преобразить способ, которым вы справляетесь со стрессом и тревогой. Другая полезная техника – глубокое дыхание. Столкнувшись с напряженной ситуацией, остановитесь на мгновение и сделайте несколько глубоких вдохов. Это помогает уменьшить напряжение и восстановить ясность ума. Эти простые, но мощные практики позволяют вам реагировать на ситуации обдуманно и сбалансированно. Кроме того, эмоциональный самоконтроль проявляется в том, как мы справляемся с межличностными конфликтами. Вместо того, чтобы реагировать с гневом или разочарованием, стоик стремится понять перспективу другого человека и найти мирные решения. Например, столкнувшись с критикой на работе, вместо того, чтобы защищаться импульсивно, глубоко вдохните, слушайте внимательно и отвечайте конструктивно. Демонстрация контроля над своими эмоциями не только улучшает ваши личные и профессиональные отношения, но и вызывает уважение и восхищение. И овладев своими эмоциями, вы открываете путь к практике смирения, следующему важному аспекту. 4. Смирение. Смирение – это центральная добродетель для тех, кто следует стоицизму. Это способность признавать свои ограничения и ошибки, не теряя самоуважения. По-настоящему смиренный человек не хвастается своими достижениями, а видит их как часть непрерывного обучения и роста. Представьте себе стоического лидера, который, достигнув большого успеха, приписывает свой триумф коллективным усилиям, а не только своим способностям. Этот лидер вызывает доверие и уважение, показывая, что истинное величие исходит из сотрудничества и признания других. Чтобы практиковать смирение, важно всегда быть открытым к обучению и критике. Вместо того, чтобы чувствовать угрозу от негативной обратной связи, стоик видит ее как ценную возможность для роста. Например, получив конструктивную критику на работе, поблагодарите за мнение и используйте его для улучшения своих навыков и производительности. Такой подход демонстрирует эмоциональную зрелость и укрепляет ваши отношения, так как люди чувствуют себя ценными и уважаемыми за вашу восприимчивость. Смирение также проявляется в том, как мы относимся к другим, независимо от их положения или статуса. Стоик относится ко всем с равным уважением и достоинством, понимая, что каждый человек может чему-то научить. Практикуйте это в своих повседневных взаимодействиях. Будьте добры и внимательны ко всем, от коллеги до официанта в кафе. Такой подход не только создает более гармоничную среду, но и обогащает вашу собственную жизнь новыми перспективами и опытом. И с этой основой смирения мы можем исследовать понятие честности, которое глубоко связано с жизнью в соответствии с нашими ценностями и принципами. 5. Честность. Честность – это основа, на которой зиждутся все другие стоические добродетели. Это качество быть честным и иметь сильные моральные принципы, действовать в соответствии с тем, что правильно, даже когда никто не наблюдает. Честный человек не отклоняется от своих ценностей ради удобства или личной выгоды. Представьте себе человека, который в ситуации, где он мог бы выиграть, действуя неэтично, выбирает сохранить свою честь, так как знает, что его истинная ценность заключается в его морали. Чтобы развивать честность, важно постоянно размышлять о своих ценностях и действиях. Спрашивайте себя, соответствуют ли ваши ежедневные действия вашим принципам. Примером может быть принятие решения на работе, выбирая прозрачность и честность, даже если это означает столкновение с трудностями или критикой. Действуя честно, вы создаете репутацию доверия и уважения, что укрепляет ваши отношения и собственное самоуважение. Кроме того, честность проявляется в согласованности между словами и действиями. Обещание чего-то и выполнение этого – это явный знак честного характера. Например, если вы пообещали помочь коллеге с проектом,
Сделайте это с посвящением и пунктуальностью. Эта согласованность не только демонстрирует вашу ответственность, но и вдохновляет других поступать так же. Честность – это путь постоянной самооценки и улучшения, и, живя в соответствии с нашими ценностями, мы укрепляем нашу стойкость, следующую тему, которую мы исследуем. 6. Стойкость. Стойкость – это способность быстро восстанавливаться после трудностей и невзгод. В стоицизме она рассматривается как внутренняя сила, позволяющая нам встречать жизненные вызовы с мужеством и решимостью. Представьте себе человека, который, потеряв работу, не впадает в отчаяние, а использует ситуацию как возможность для роста и переосмысления. Этот позитивный и проактивный подход отличает стойкого человека. Чтобы развить стойкость, важно принять установку на рост. Вместо того, чтобы видеть препятствия как непреодолимые барьеры, воспринимайте их как возможности для обучения и укрепления. Примером может быть ведение дневника благодарности, в котором вы ежедневно записываете 3 вещи, за которые вы благодарны, даже в трудные дни. Это помогает сохранять фокус на позитиве и признавать, что даже в невзгодах есть причины для благодарности. Эта простая практика может изменить вашу перспективу и увеличить вашу способность справляться с вызовами с оптимизмом. Кроме того, стойкость включает способность сохранять спокойствие и ясность ума в стрессовых ситуациях. Техники внимательности и медитации являются ценными инструментами для этого. Посвящение нескольких минут в день глубокому дыханию и концентрации на настоящем моменте может существенно изменить способ, которым вы справляетесь со стрессом. Укрепляя свою стойкость, вы становитесь более подготовленными к жизненным неопределенностям, и эта способность к адаптации и преодолению приводит нас к следующей теме – доброте. 7. Доброта. Доброта – это мягкая, но мощная сила, лежащая в основе стоицизма. Это практика обращения с другими с уважением, эмпатией и сочувствием, даже в сложных ситуациях. Стоик понимает, что истинная сила заключается не в жесткости, а в способности быть добрым и понимающим. Представьте себе человека, который, встретив грубость, отвечает с терпением и добротой, разряжая ситуацию и превращая конфликт в понимание. Чтобы внедрить доброту в свою повседневную жизнь, начните с небольших актов доброты. Простое предложение или слова поддержки кому-то, кто в этом нуждается, может иметь глубокое влияние на жизнь других и создать более позитивный вокруг вас. Доброта также включает в себя активное слушание и присутствие для других, показывая, что вам действительно важно то, что они переживают. Кроме того, важно проявлять доброту к себе. Практикуйте самозаботу и позволяйте себе моменты отдыха и размышлений. Будьте добры к себе в своих мыслях и действиях, признавая, что все совершают ошибки и что рост приходит через постоянное обучение. Такой сострадательный подход к себе и другим укрепляет внутренний покой и создает прочную основу для здоровых и значимых отношений. И, практикуя доброту, мы естественно принимаем важность сдержанности, нашей следующей темы. 8. Сдержанность. Сдержанность – это важное качество для тех, кто практикует стоицизм. Это способность действовать с умеренностью и благоразумием, избегая необходимости выставлять себя на показ или привлекать ненужное внимание. Сдержанный человек знает, что его действия и достижения говорят громче любых слов. Представьте себе человека, который, достигнув большого успеха, выбирает сохранять скромность и сдержанность, позволяя своим поступкам быть естественно признанными другими. Чтобы развивать сдержанность, важно практиковать самосознание и контроль над своими импульсами. Избегайте желания хвастаться или искать внешнего подтверждения своих достижений. Вместо этого сосредоточьтесь на том, чтобы делать все возможное и позволять своим действиям говорить за себя. Примером может быть получение повышения на работе и молчаливое благодарение, продолжая работать с тем же посвящением, не ощущая необходимости трубить о своем успехе. Сдержанность также отражается в том, как мы обращаемся с чужими секретами.
Быть надежным и хранить конфиденциальную информацию, доверенную нам, это признак уважения и честности. Это укрепляет отношения и создает атмосферу взаимного доверия. Когда друг делится чем-то личным, покажите, что вы цените это доверие, храня информацию при себе. Эта практика не только укрепляет доверие между вами, но и подготавливает почву для благодарности, следующего аспекта, который мы исследуем на пути к стоицизму. 9. Благодарность. Благодарность – это фундаментальный принцип стоицизма, и ее культивация трансформирует наше восприятие жизни. Быть благодарным означает признавать и ценить хорошие вещи, большие и маленькие, которые происходят вокруг нас. Стоик понимает, что благодарность – это не просто ответ на позитивные события, а постоянное состояние ума. Представьте себе человека, который даже перед лицом невзгод находит причины для благодарности и сохраняет позитивный взгляд на жизнь. Чтобы практиковать благодарность, начните с установления ежедневного ритуала размышлений. Посвящайте несколько минут в день размышлениям о 3 вещах, за которые вы благодарны. Это можно делать по утрам или перед сном. Эти ежедневные размышления помогают тренировать ваш ум, фокусироваться на позитиве и признавать благословения, которые часто остаются незамеченными. Например, благодарность за здоровье, дружбу или даже за маленькие ежедневные достижения может значительно изменить вашу перспективу и эмоциональное благополучие. Кроме того, регулярно выражайте свою благодарность другим искренне. Простое «спасибо» может иметь глубокий эффект на отношения. Будьте конкретны в своей благодарности, показывая, что вы действительно цените то, что другой человек сделал для вас. Это не только укрепляет межличностные связи, но и распространяет позитив. Практикуя благодарность, мы открываем сердце и ум, что, естественно, приводит нас к самодисциплине, следующему важному аспекту на стоическом пути. 10. Самодисциплина. Самодисциплина – это способность контролировать свои импульсы, эмоции и действия ради больших целей. В стоицизме она рассматривается как сила, позволяющая нам действовать в соответствии с нашими ценностями и принципами, даже когда мы сталкиваемся с соблазнами или трудностями. Представьте себе человека, который вместо того, чтобы поддаваться мимолетным удовольствиям, сохраняет фокус на своих долгосрочных целях, как студент, который выбирает учиться к важному экзамену вместо того, чтобы идти на вечеринку. Чтобы развивать самодисциплину, начните с установления четких и реалистичных целей. Разделите эти цели на меньшие этапы и создайте подробный план действий. Примером может быть создание ежедневного распорядка, включающего конкретные часы для работы, упражнений, учебы и отдыха. Эта структура помогает сохранять фокус и избегать прокрастинации. Кроме того, несите ответственность за свои обязательства, будь то записывая свои задачи или делясь своими целями с кем-то, кому вы доверяете. Самодисциплина также включает способность говорить «нет», когда это необходимо. Это означает приоритизацию своих обязанностей и не отвлекаться на внешнее влияние. Например, если вы придерживаетесь здоровой диеты, сопротивляйтесь искушению нездоровой пищи, даже в социальных ситуациях. Это сопротивление не является лишением, а сознательным выбором оставаться верным своим целям. Практикуя самодисциплину, мы укрепляем нашу решимость и способность достигать того, что действительно важно, подготавливая нас к приобретению мудрости. Следующей темой для размышлений стоика – 11. Мудрость. Мудрость в стоицизме – это умение различать, что действительно важно в жизни, и действовать в соответствии с этим пониманием. Она выходит за рамки теоретического знания, включающего практическое применение разумных и взвешенных решений. Представьте себе старца, который, накопив опыт за годы, научился справляться со сложностями жизни с спокойствием и глубоким пониманием. Это пример человека, живущего мудро, применяя стоические принципы в любых ситуациях. Чтобы развивать мудрость, важно постоянно стремиться к знанию и размышлять о собственном опыте. Читайте книги, которые бросают вызов вашему уму и расширяют ваш горизонт, такие как работы Сенеки, Марка Аврелия и Эпиктета.
Кроме того, участвуйте в обсуждениях и обмене идеями с людьми с различными перспективами. Этот обмен знаниями и опытом обогащает ваше понимание и предоставляет новые способы восприятия мира. Примером может быть участие в учебных группах или книжных клубах, где вы можете обсуждать идеи и учиться у других. Мудрость также включает способность применять знания практическим и этическим образом. Вместо того, чтобы просто знать, что правильно, стоик действует в соответствии с этим знанием, демонстрируя честность и мораль в своих повседневных действиях. Например, столкнувшись с этической дилеммой на работе, используйте свои стоические принципы для руководства своими решениями, гарантируя, что ваши действия отражают ваши ценности. Практикуя мудрость, мы не только улучшаем свою жизнь, но и вдохновляем и положительно влияем на окружающих, прокладывая путь к достижению внутреннего мира. Следующей темы. 12. Внутренний мир. Внутренний мир – это спокойствие, которое приходит от жизни в гармонии с нашими ценностями и миром вокруг нас. В стоицизме он достигается через принятие того, что мы не можем контролировать, и фокус на том, что в наших силах. Представьте себе человека, который даже среди хаоса и неопределенности сохраняет невозмутимое спокойствие, зная, что его спокойствие не зависит от внешних обстоятельств, а от его собственного отношения и перспективы. Чтобы развивать внутренний мир, важно практиковать принятие и отрешенность. Признайте, что многие вещи в жизни находятся вне вашего контроля. Погода, действия других, неожиданные события. Вместо того, чтобы расстраиваться из-за этих неопределенностей, сосредоточьтесь на своей реакции на них. Практическим упражнением является ежедневная медитация, где вы можете размышлять о вызовах дня и практиковать осознанное принятие. Это помогает успокоить ум и уменьшить стресс, способствуя постоянному состоянию мира. Кроме того, внутренний мир укрепляется заботой о себе и балансом между различными аспектами жизни. Посвящайте время заботе о своем физическом, эмоциональном и духовном благополучии. Занимайтесь деятельностью, которая приносит вам радость и расслабление, например, прогулками на природе, чтением хорошей книги или временем с близкими. Эти простые, но значимые практики помогают сохранять ваш ум спокойным и сосредоточенным. Установив внутренний мир, мы становимся лучше подготовленными к проявлению эмпатии, следующего важного аспекта на стоическом пути. 13. Эмпатия. Эмпатия – это способность ставить себя на место другого, понимая его чувства и перспективы. В стоицизме эмпатия играет ключевую роль в построении здоровых и гармоничных отношений. Эмпатичный человек не просто слушает, но ощущает вместе с другим, оказывая подлинную поддержку. Представьте себе человека, который, видя друга в трудной ситуации, посвящает время и внимание, чтобы понять и помочь, демонстрируя глубокое чувство человечности и сочувствия. Чтобы развивать эмпатию, практикуйте активное слушание в повседневных взаимодействиях. Вместо того, чтобы просто слушать для ответа, слушайте для понимания. Задавайте открытые вопросы, побуждающие другого делиться своими чувствами и опытом. Примером может быть разговор с коллегой о сложном проекте, спрашивая: «Как вы себя чувствовали, сталкиваясь с этой ситуацией?» Или «Что, по вашему мнению, можно улучшить?» Эти вопросы показывают, что вам действительно важно и вы хотите понять перспективу другого. Кроме того, эмпатия включает признание собственных эмоций и их влияние на взаимодействие. Будьте осознанны своих чувств и избегайте проецирования их на других. Практикуйте регулярную самооценку, чтобы лучше понимать свои эмоциональные реакции. Это не только улучшает вашу эмпатию, но и укрепляет способность искренне и сострадательно общаться с другими. Развивая эмпатию, мы обогащаем свои отношения и создаем атмосферу взаимопонимания, завершая наше путешествие по 13 социально привлекательным привычкам, основанным на стоицизме. Готовы ли вы изменить свою жизнь с помощью этих 13 стоических привычек? Представьте, как будет мощно применять каждую из них день за днем и чувствовать изменения в своем присутствии и внутреннем мире. Не упустите эти возможности. С какой из привычек вы начнете практиковать сегодня? Оставьте комментарий, делясь своим решением, и вдохновите других следовать этому пути.
Если вы нашли этот контент ценным, подпишитесь на канал и включите уведомления, чтобы продолжать получать глубокие инсайты о том, как жить стоической и полной жизнью. Давайте вместе отправимся в это путешествие самопознания и эволюции. До следующего видео. Вы устали от того, что вас используют и не ценят? Тогда вам обязательно нужно досмотреть это видео до конца. Я расскажу о 10 признаках того, что кто-то использует вас и не заботится о вас. Вы будете удивлены, насколько эти признаки распространены и как легко вы можете не заметить их. Думаете, что умеете распознавать манипуляторов? Подумайте еще раз. Я научу вас, основываясь на стоицизме, как распознавать и справляться с такими ситуациями эффективно и практично. Не откладывайте. Ваш душевный покой всего в шаге от восстановления. Оставайтесь со мной и узнайте, как изменить свои отношения и, наконец, освободиться от токсичного поведения. Первым – эгоизм. Эгоизм часто незаметен в начале отношений. Эгоист ставит свои потребности и желания выше остальных, не учитывая последствия своих действий. Это может проявляться в мелочах, например, когда человек всегда выбирает фильм для просмотра, не спрашивая мнения других. Стоик должен распознавать такие тенденции и действовать мудро, учитывая общее благо. Практический пример – чередовать выбор развлечений, учитывая мнение всех. Эгоизм проявляется не только в мелочах, но и в более значимых ситуациях. Представьте друга, который постоянно просит помощи, но никогда не предлагает ее в ответ. Это показывает его равнодушие к благополучию других, то, чего настоящий стоик избегает. Стоицизм учит важности взаимности и поддержания сбалансированных отношений, где обе стороны ценят и уважают друг друга. Быть стоиком значит уметь сказать «нет», защищаясь от чужого эгоизма. Например, если вы всегда готовы помочь коллеге, но он никогда не отвечает тем же, возможно, стоит пересмотреть эти отношения. Приоритет своей душевной гармонии – это не эгоизм, а способ оставаться верным стоическим принципам. Делая это, вы готовитесь справляться с другими проблемами, такими как отсутствие взаимности, о которых мы поговорим далее. Второе. Отсутствие взаимности. Отсутствие взаимности – явный признак дисбаланса в отношениях. Когда человек постоянно получает, не отдавая взамен, это вызывает разочарование и обиду. Представьте дружбу, где вы всегда слушаете и поддерживаете, но когда вам нужен друг, его нет рядом. Такое поведение подрывает доверие и показывает отсутствие уважения, что стоицизм высоко ценит. Практикуя стоицизм, важно распознавать эти модели и действовать проактивно. Вместо того, чтобы обижаться, стоик оценивает ситуацию и предпринимает шаги для защиты своего душевного покоя. Практическим подходом может быть честный разговор с человеком, выражение своих чувств и ожидания от отношений. Это устанавливает четкие границы и создает среду, где оба могут расти и поддерживать друг друга. Однако нужно помнить, что не все готовы меняться. Если после разговора отсутствие взаимности продолжается, возможно, стоит пересмотреть важность этого человека в вашей жизни. Как говорил Сенека, мы часто слабее, чем проблема, которая нас беспокоит. Поэтому укрепление себя и поиск отношений, основанных на истинном равновесии и поддержке, крайне важно. Столкнувшись с отсутствием взаимности, вы будете готовы распознать и справиться с манипуляцией, о которой поговорим дальше. Третье. Манипуляция. Манипуляция – это коварная техника, которую некоторые люди используют, чтобы добиться своего, часто за счет других. Искусный манипулятор может искажать правду, играть на эмоциях и использовать давление для контроля над поведением. Представьте коллегу, который всегда заставляет вас чувствовать вину за то, что не помогли ему, даже когда его требования несправедливы. Это не только создает токсичную атмосферу, но и вредит вашему эмоциональному благополучию. В стоицизме первым шагом к защите своей спокойствия и целостности является распознание таких манипуляций. Чтобы справиться с манипуляцией, важно принять стоическую позицию и сохранять ясность ума. Определение манипулятивных тактик и понимание их мотиваций позволяет адекватно и решительно отвечать.
Практический пример – установление четких границ и общение своих ожиданий уверенно. Если друг часто использует эмоциональное давление для получения услуг, прямой разговор о том, как это поведение влияет на вас, может быть необходим. Практика стоицизма учит, что, контролируя свои реакции, мы можем сохранять внутреннее равновесие и не позволять манипуляторам управлять нами. Кроме того, развитие самодисциплины и уверенности в себе жизненно важно для сопротивления манипуляциям. Стоик стремится к развитию самодостаточности и устойчивости. Чтение классических философских произведений, таких как «Размышления» Марка Аврелия, может дать ценные инсайты о том, как оставаться твердым перед манипуляциями. Осваивая эти навыки, вы подготовитесь к борьбе с другим вредоносным поведением, неуважением, о котором мы поговорим далее. В-четвертых, неуважение. Неуважение – это прямая угроза достоинству и ценности человека. В многих ситуациях оно проявляется тонко, например, частые перебивания во время разговора, или более явно, как оскорбление и деструктивная критика. Когда сталкиваетесь с неуважением, важно с точки зрения стоицизма сохранять спокойствие и отвечать таким образом, чтобы сохранить свою целостность и принципы. Например, когда коллега проявляет презрение, стоик стремится ответить с выдержкой, демонстрируя, что истинная сила заключается в самоконтроле. Практика стоицизма учит, что мы не можем контролировать действия других, но можем контролировать свои реакции на них. Если кто-то постоянно вас не уважает, эффективный подход – это столкнуться с ситуацией решительно, не теряя самообладания. Представьте, что член семьи часто делает уничижительные комментарии. Вместо того, чтобы сердиться, обдуманный ответ, объясняющий, как эти комментарии на вас влияют, может быть продуктивнее. Это не только защищает вашу позицию, но и демонстрирует, что вы цените взаимное уважение. Кроме того, важно оценить отношения, в которых неуважение повторяется. Если после честного разговора поведение не изменится, возможно, стоит пересмотреть значимость этого человека в вашей жизни. Как подчеркивают стоические философы, окружение, которое мы выбираем, влияет на наше душевное состояние и качество жизни. Окружение людьми, которые уважают и ценят вас, необходимо для сбалансированной и спокойной жизни. Поняв и справившись с неуважением, вы будете лучше подготовлены к борьбе с безразличием, о котором мы поговорим далее. 5. Безразличие. Безразличие может быть столь же болезненным, как и прямая обида. Когда кто-то безразличен, он демонстрирует отсутствие интереса или внимания к чувствам и нуждам других. Представьте, что вы делитесь важным личным достижением, а в ответ получаете лишь кивок головы, без энтузиазма или поздравлений. Такое безразличие может подорвать самооценку и заставить чувствовать себя невидимым. Для стоика справляться с безразличием значит признавать свою внутреннюю ценность и не зависеть от внешней валидации, чтобы чувствовать себя полноценным. В ситуациях безразличия важно практиковать самосострадание и искать поддержку у надежных источников. Если партнер или друг постоянно проявляет безразличие, стоит задуматься, что эта связь приносит в вашу жизнь. Стоицизм учит нас фокусироваться на том, что мы можем контролировать. Наши собственные действия и реакции. Ищите занятия и людей, которые приносят радость и истинное общение. Это утверждает вашу собственную ценность и создает среду, в которой вас по-настоящему ценят. Кроме того, полезно культивировать стоическое мышление, принимая безразличие других, не позволяя ему сильно влиять на ваше эмоциональное состояние. Чтение писем к Луцилию. Сенеки может предложить ценные уроки о том, как сохранять равновесие перед лицом безразличия. Осваивая эти принципы, вы укрепляете свою эмоциональную устойчивость, что позволит справляться с другими трудностями, такими как использование, о котором мы поговорим далее. 6. Использование. Использование – это когда кто-то пользуется вашей щедростью или добротой, не намереваясь отплатить или признать ваши усилия. Представьте коллегу, который всегда просит помощи в сложных задачах, но исчезает, когда вам нужна помощь. Такое поведение может быть изнуряющим и деморализующим, подрывая доверие и добрую волю.
В стоицизме важно распознавать эти модели и действовать, чтобы защитить свое благополучие, устанавливая четкие границы. Чтобы справиться с использованием, стоик должен практиковать уверенность. Когда вы замечаете, что кто-то пользуется вашей добротой, может понадобиться твердый, но вежливый ответ. Например, если друг постоянно просит о помощи, не отвечая тем же, вы можете вежливо отказать и объяснить, что нужно соблюдать баланс в отношениях. Это не только защищает вас, но и учит другого важности взаимности, что высоко ценится в стоицизме. Кроме того, важно постоянно оценивать такие отношения и учитывать влияние отсутствия обязательств на вашу жизнь. Если после попыток улучшить ситуацию использование продолжается, возможно, стоит пересмотреть значимость этого человека в вашей жизни. Стоическая философия учит нас не зависеть от внешних факторов для нашего счастья, но ценить наши собственные обязательства и дисциплину. Чтение писем к Луцилию. Сенеки может предложить глубокие инсайты о том, как оставаться верным своим обязательствам, независимо от действий других. Укрепляя этот аспект, вы будете лучше подготовлены к борьбе с недооценкой, о которой мы поговорим далее. 7. Пустые обещания. Пустые обещания – это обязательства, данные без намерения их выполнить, создавая ложные ожидания и последующее разочарование. Это как начальник, который обещает повышение или прибавку, но никогда не выполняет. Такие обещания подрывают доверие и могут привести к разочарованию и унынию. Стоик понимает важность данных слов и ценит честность и целостность. Столкнувшись с пустыми обещаниями, важно сохранять спокойствие и оценивать ситуацию с ясностью, стремясь к конкретным действиям, а не к пустым словам. Чтобы справиться с пустыми обещаниями, стоик должен требовать прозрачности и ясности. Если друг или коллега обещает что-то снова и снова и не выполняет, справедливо попросить прямое объяснение, почему обещание не было выполнено. Ведение учета этих обещаний и установление открытого диалога о ожиданиях может помочь избежать будущих разочарований. Практическим примером может быть документирование обещаний, данных на рабочем месте и проведение регулярных встреч для оценки прогресса. Кроме того, важно не зависеть полностью от обещаний других для своего благополучия и счастья. Стоицизм учит нас быть самодостаточными и находить удовлетворение в наших собственных действиях и достижениях. Чтение размышлений Марка Аврелия может предложить инсайты о том, как сохранять спокойствие и перспективу, даже когда сталкиваетесь с разочарованиями. Освоив эти принципы, вы будете лучше подготовлены к борьбе с отсутствием коммуникации, о которой мы поговорим далее. 8. Отсутствие коммуникации. Отсутствие коммуникации – одна из самых больших преград для здоровых и продуктивных отношений. Когда люди не выражают себя ясно, возникают недопонимания, разочарования и ненужные конфликты. Представьте начальника, который не предоставляет адекватную обратную связь, оставляя своих сотрудников без направления, или партнера, который не делится своими чувствами, создавая эмоциональную пропасть. Стоик ценит ясность и честность, понимая, что эффективная коммуникация важна для поддержания гармонии и душевного покоя. Чтобы справиться с отсутствием коммуникации, стоик должен быть проактивным в открытии каналов диалога. Если вы чувствуете, что кто-то важный не общается должным образом, стоит инициировать честный разговор о важности обмена информацией четко и регулярно. Практическим примером может быть внедрение еженедельных встреч на рабочем месте для согласования ожиданий и прогресса, или выделение определенного времени для обсуждения важных вопросов в личных отношениях. Открытая и честная коммуникация предотвращает недопонимание и укрепляет связи. Кроме того, важно развивать навыки активного слушания и эмпатии. Быть хорошим слушателем также важно, как и хорошо выражаться. Практика стоицизма включает понимание и уважение точек зрения других, что облегчает разрешение конфликтов и укрепляет связи. Чтение «Искусство жить» Эпиктета может предложить ценные уроки о том, как улучшить свои коммуникативные навыки. Освоив их, вы будете готовы справляться с отсутствием обязательств, о котором мы поговорим далее.
9. Отсутствие обязательств. Отсутствие обязательств – один из самых больших вызовов в любых отношениях, будь то личных или профессиональных. Когда человек не выполняет свои обязанности или обещания, это создает атмосферу неопределенности и недоверия. Представьте коллегу, который постоянно откладывает сроки, или партнера, который не выполняет заранее согласованные договоренности. Такое поведение демонстрирует отсутствие уважения к времени и усилиям других. Для стоика важность обязательств неоспорима, так как они отражают целостность и надежность человека. Чтобы справиться с отсутствием обязательств, стоик должен сначала установить четкие ожидания с самого начала. Если вы замечаете, что кто-то не выполняет свои обещания, может потребоваться прямой и честный разговор о важности соблюдения обязательств. Например, в рабочей среде полезно документировать задачи и согласованные сроки, чтобы все четко понимали свои обязанности. В личных отношениях важно подчеркивать значимость выполнения обещаний для поддержания доверия. Кроме того, важно постоянно оценивать такие отношения и учитывать влияние отсутствия обязательств на вашу жизнь. Если после попыток улучшить ситуацию отсутствие обязательств продолжается, возможно, стоит пересмотреть значимость этого человека в вашей жизни. Стоическая философия учит нас не зависеть от внешних факторов для нашего счастья, но ценить наше собственное обязательство и дисциплину. Чтение писем к Луцилию Сенеки может предложить глубокие инсайты о том, как оставаться верным своим обязательствам, независимо от действий других. Укрепляя этот аспект, вы будете лучше подготовлены к борьбе с недооценкой, о которой мы поговорим далее. Стоицизм также учит нас быть терпеливыми и понимающими, так как изменения в поведении не происходят мгновенно. Если отсутствие обязательств – это недавнее явление, стоит дать второй шанс и наблюдать за улучшениями. Поддержка и поощрение развития у другого человека чувства ответственности могут быть эффективным способом. Однако, если после многочисленных попыток изменений нет, важно принимать решения, которые приоритетизируют ваше собственное благополучие и личностный рост. В конце концов, обязательства – это основа доверия и взаимности в любых здоровых отношениях. 10. Недооценка. Недооценка – это поведение, с которым, к сожалению, многие сталкиваются в различных отношениях. Когда кто-то не признает или умаляет вашу ценность и вклад, это может серьезно повлиять на вашу самооценку и уверенность. Представьте начальника, который никогда не признает вашу усердную работу, или партнера, который игнорирует ваши мнения и чувства. Для стоика жизненно важно помнить, что истинная ценность идет изнутри, и что внешнее восприятие не определяет вашу сущность. Чтобы справиться с недооценкой, стоик должен сначала укрепить свое чувство самоуважения. Это включает признание своих собственных качеств и достижений, независимо от внешнего признания. Практическим упражнением может быть ведение дневника благодарности и достижений, где вы записываете свои ежедневные успехи и размышляете о своем личном росте. Это помогает укрепить идею, что ваша ценность зависит не от внешней валидации, а от вашего собственного восприятия и самопринятия. Кроме того, важно сообщить, как вы себя чувствуете, когда сталкиваетесь с недооценкой. Открытый и честный разговор часто может изменить динамику отношений. Например, если коллега или начальник постоянно игнорирует ваши вклады, выражение того, как это влияет на вас, может предложить новую перспективу на ситуацию. Практика стоицизма также включает мудрый выбор того, с кем вы делитесь своим временем и энергией. Окружение себя людьми, которые признают и ценят ваше присутствие, крайне важно для сбалансированной и удовлетворенной жизни. Другой практический подход к борьбе с недооценкой – это поиск обратной связи из других надежных источников. Это могут быть коллеги, друзья или наставники, которые предложат сбалансированное мнение о ваших вкладах и ценности. Получая честную и конструктивную обратную связь, вы можете получить более ясное представление о своем влиянии и значении, что еще больше укрепит вашу уверенность в себе. Чтение таких произведений, как «Размышления»,
Марка Аврелия, может предложить инсайты о том, как сохранять спокойствие и достоинство перед лицом недооценки. Таким образом, вы укрепите себя изнутри и станете менее восприимчивы к негативным мнениям и поведению других. Теперь, когда вы знаете 10 признаков того, что кто-то использует вас и не заботится о вас, пора действовать. Подумайте о своих отношениях и определите, кто демонстрирует это токсичное поведение. Что вы можете сделать сегодня, чтобы защитить свое эмоциональное благополучие? Как вы примените стоицизм для преобразования своих отношений? Не ждите, начните прямо сейчас ценить себя и требовать уважения, которого заслуживаете. И не забудьте подписаться на наш канал и включить уведомления, чтобы продолжать учиться строить здоровые и сбалансированные отношения. Давайте вместе пройдем этот путь самоосознания и укрепления до следующего видео.